Японская компания представила человеческую стиральную машину, способную мыть и сушить человека за 15 минут. Устройство представляет собой кабину с водой, которая подстраивается под параметры пользователя, включая температуру. Для расслабления на стекло проецируется изображение. Первое открытое тестирование пройдет в апреле, где 8 человек ежедневно смогут воспользоваться услугой по предварительной записи. В будущем компания планирует выпускать устройство для дома, но стоимость пока неизвестна. Однако возникает вопрос, что произойдет, если программное обеспечение даст сбой. Случайный кипяток или невозможность выйти из кабины могут сделать расслабление незабываемым в самом неожиданном смысле.